Новую концертную программу «Понад Волгой заря занялась» представил в Самаре известный на всю страну государственный русский народный волжский хор имени Петра Милославова. Она состоит из двух отделений, это 26 композиций. Песню «Золотаюшка» в исполнении мужской группы хора включили в список по просьбам зрителей. В программе соединились традиции волжского песенного и танцевального фольклора. Накануне коллектив показал ее в Саратовской области.